Так, ну всем привет, кто нас смотрит, наша дачка, подвожение. Сегодня мы посвятим день отдыху, мелким таким работам. Ну и короче что, мы сегодня планируем первый раз переночевать. И для этого мы что, как говорится, первый раз в дом надо запускать животное. Кошечку, Марфушечку. Давай, жена, запускай. Пойдем, Марф. Вот так вот у нас жилое помещение. Я выпустить животное. Вылазь. Волосатое чудовище. Вылазь, Жиробас. Все, пошла, короче, на исследование. Марфа. Сейчас твой достанем покрывалка твою. Оп, пошла. Пошла. Марфунь. Пошла обживаться. Ну все, короче, дальше нас встречает сегодня с ночлегом. Да? Марфунь. Марфунь. Уже трескает уже кошечка. Стресс снимаю. Стресс снимает. Фу, короче, жара, блин, просто капец. А тут лежишь на диванчике, чи на кроватке, ништякос. Сейчас что, надо уже, блин, приступать к работе. Сделать свет. Планируем сегодня, короче, вот сюда вот диодные ленты примастырить. И сюда, чтобы у нас было освещение. Блин. Ну вот так вот у нас сейчас будет. Светодиодная лента будет ложиться вот сюда на соединение линолеумное. Это соединение будет типа как радиаторы. Поставим так вот выключатели. Вот так прикрутим сейчас разводочку, так пущу в ту комнату. Там будет аккумулятор. Ну короче, смотрим. Где-то так. Держи. На таком, да, месте? Ну да, где-то так. А ну вернись. Да, ну иди еще одну помоги. Траву ест. Где-то там посередине держи. Вот так вот, короче, пока поклеили, прикрутили условные радиаторы. Сейчас, короче, будем ленту вешать. Так, вот приклеил светодиодную ленту. Я так вот прошелся еще силиконом. Вот так, чик-чик. И проклеил. И сейчас сделаем тут и на этой стороне также.
Ну вот так вот, короче, кинул провода. Вот так вот пока вместе, ну вот так пойдет. Потом вот так в короб и вот так уложу. И вот она вот так вот выходит. Сейчас сюда к розетке, не к розетке, к выключателю. А вот сюда сейчас куда-то будет коробка. Вот сюда сейчас притулю коробку, будет с этим, с аккумулятором. И все. И будет, надеюсь, тут свет. Марфусь. Марфунь. Как тебе тут? Марфа уже тут по всему, по подоконнику лазит, на улице там вот сидит. Нравится тебе этот Марфунь? М? Вот и шкуру медведя постелили. Вот так. Ну, короче, вот так как-то. Ну вот я в одной комнате временно закончил уже, наверное. Ну как не временно, вообще временно. Короче, сделал уже. Комната у нас со светом. Получается так вот у нас 2 светодиодных ленты. Идет вот так вот проводочек, пока мы тут. В дальнейшем мы его там или закроем, или покрасим. Короче, тут провод идет, хоп-хоп-хоп, в коробку. Ну, коробка будет с другой стороны, потому что я просто сверло не взял сегодня. Коробка, здесь аккумулятор стоит. Вот тут выключатель. О, жена, давай. Чикс. Включили, и у нас вот так вот идет вот свет. Сегодня ночью посмотрим, как мы сегодня тут с ночевочкой. В планах повесить еще картинки детей, которые нам передали. А, да, нам где-то. Племянников. Сейчас вот это еще засобачим. И круто. Марфушка. Марфуш. Скажи привет. Марфа. Марфуша тут уже, короче, у нас. Клеща поймала. Клеща уже, да, поймала. Уже вытащили клеща в нее. Теперь она тут за птичками. Да, Марф? Птички. Да, все, короче, ей тут нравится. Да. Ну что, короче, что будем дальше делать? Отдыхать. Пивко пить. Так, есть у нас вот еще вот таких вот 2 листа пенопластика, 4. Руки, блин, черные. Вот, короче, сейчас мы захерячим с них холодильник. Ну, смотрим. Ну вот, короче, нарезал боковушки. Сейчас буду их склеивать вместе.
короче, склеивается. И, короче, сейчас еще будем делать перекусик. Вот дровишечки, мангальчик поставил. Сейчас будет тут жареная картошечка. Вот так вот у нас надо спалить. Там спалить, там спалить. О, кто-то стукает. Жена он там гнильники закрывает. Короче, вот так вот у меня тут холодильничек мой, долблюсь. Режу, тут уже засохло все так, нормалек. Ну и наткнулись на одну такую у нас чудо-вещь. Это дело по размерам, по своим. Как бы мне удобно. Но мы нашли потайную дверь. Вот уже жена выгребает. Оно было закрыто линолеумом. А оказывается, вот холодильник. И практически тот размер, который я себе делал. Блин, ну чуть-чуть не тот. Ну, короче, в следующий раз мы привезем, наверное, другой пенопласт. И скрутим холодильник именно вот там. Чтобы он так закрывался. И будет у нас вообще тут все холодненькое. Тебе нравится, как я обустроила комнатку? Красота. Уже этого срача не видно. Сейчас красочку надо купить, просто закрасить это все, ну вообще вид другой будет. Короче, с дома мы взяли вот такую сковородочку. Уже ненужную. Сейчас на ней пожарим картошечку. Совместим приятное с полезным. Пока жарится мангал, перепалим траву. Сейчас у нас так пойдет картошечка с салом. Ай, блин, классно. В таких спартанских условиях, ну прикольно, не знаю, мне нравится. Это не в квартире сидеть, блин. Вот такой вот дачный ужин. Красота, просто, блин, неохота ни ехать никуда, просто ни о чем не думаю. Думаю, что как картошку пожарить вкуснее. Ой, блин, гляньте, как классно. Короче, у меня там вот через окно костерчик, мангальчик, картошку мы уже пожарили, сейчас будем мяско. И тут я такой лечь хочу. Отдохнуть. Ой, вот так вот на мою кроватку. Ну что-то темновато. Блин, пойдем включим свет.
И так вот. Оп. О. Так-то лучше. Намного лучше. Ой, сидишь так. Вот так вот так вот. Лежишь, бомба. Просто советую. Вообще ни о чем думать не хочется. Короче, вот так вот и экстремальный у нас сегодня. Жарко, шашлыков на дачке. Мы сегодня с ночевкой. И как раз гроза, дождь, наверное, будет. Ну и, короче, ничего. Переживем как-то, наверное. Гремит вокруг, ветер дует, Сверкает. сверкает, все, блин. Дождя пока нет. Но еще колбаски не пожаренные. Ну ничего, пока держимся. Короче, погода нелетная, капец. Ветер, блин, ураган, гроза. И мы так вот на дачке. Сегодня ночевка у нас первая. Ну это вообще класс. Вот мы заходим. У нас вот предбанничек. Вообще, блин, это комнатка. Картошечка, шашлычок. Фонарь. И наша спальня. А спальня вот так. У нас свет сегодня просто бомбезный. Вот так вот ложишься. Вот светит просто ярко, охеренно. Бля, просто вообще капец, как дома. Такой сидишь, можно книжку читать. И так вот все, блин, вообще огонь, мне так нравится, класс. Я вот тут спать буду, жена вот там. Ну, просто бомба. Бомбезно. Вот так вот у нас такой светильник. Класс. Вообще ништяк.